Добрый день. Сегодняшнее свое видео я хочу посвятить такой теме, как сухой кашель. Вот. Сухой кашель, что мы понимаем под сухим кашлем, это непродуктивный, скажем, кашель. Когда человек кашляет, у него позывы на кашель, першит в горле, но откашляться он не может. Вот. Этот кашель, в принципе, он же не является заболеванием сам по себе кашель, а он является симптомом какого-либо заболевания, может быть. А может и вообще быть у абсолютно здорового человека. И сейчас мы должны, просто я расскажу, когда это представляет какую-то опасность, и когда нужно лечиться, обращаться за медицинской помощью, а когда это, в принципе, очень легко устранимо в домашних условиях, не надо никому никуда обращаться, это не является никаким признаком заболевания. Что мы понимаем под сухим кашлем? Это когда человек кашляет, у него першит в горле, это могут слезы на глаза, значит, там выделяться, все. То есть очень неприятное такое ощущение. И я думаю, что это многие люди хотя бы раз в жизни они переживали такой момент очень неприятный. А у некоторых людей это повторяется. Достаточно часто бывает вот этот вот сухой кашель. Поэтому сейчас мы об этом и поговорим. И теперь каковы причины? Каковы причины вот этого вот сухого кашля? Причины тут, скажем, есть два основных вида причин. Первое — это внешние причины, и они, в принципе, не являются признаком заболевания. И внутренние причины, которые, в общем-то, свидетельствуют о тех или иных заболеваниях. То есть здесь уже кашель является симптомом. Итак, к внешним причинам относится, во-первых, это сухой воздух, пересушенный воздух. Если, скажем, воздух пересушен в помещении, это какой пересушенный воздух считается? Это воздух, когда влажность его составляет меньше 50%. В норме это от 50 до 60%. Если менее 50% влажность воздуха, то пересыхает слизистое горло, и она вызывает вот это першение и вызывает вот этот вот кашель. Следующая, такая причина, это может быть загрязненный воздух, то есть окружающая среда. Обычно в городах, в населенных пунктах, много машин, выхлопные газы, пыль, все, бывает иногда производства находятся различные, которые делают всевозможные выбросы. И эти частицы, все, они оседают снова-таки на слизистое горло, вызывают першение и кашель. То есть здесь нужно просто устранить эти причины, либо, надо водички понемножку, небольшими глоточками пить, и оно увлажняет и снимает эту симптоматику. Но это не является симптомом какого-либо заболевания. И внутренние причины. Здесь уже ситуация более серьезная, потому что внутренние причины, их достаточно много, и они являются симптомами определенных заболеваний, порой достаточно серьезных и тяжелых заболеваний. Первое, что я хотел было сказать, это, в общем-то, я больше ее отнес даже к внешним причинам. Это как курение. Потому что курение, при курении там очень много содержится вредных веществ, они тоже оседают на гортани, на глотке, на слизистой глотке и вызывают это першение и кашель, так называемый кашель курильщиков. Кстати, весьма это опасное такое явление, потому что эти все вещества, они серьезные канцерогены, они могут вести, в общем-то, и к онкологии, к раку горла привести. Следующие такие причины – это воспалительные заболевания, инфекционные заболевания, воспалительные заболевания. Они могут иметь природу и вирусную, и грибковую, и бактериальную, и аллергическую. Различные могут быть причины, но когда происходит воспаление горла, это, допустим, фарингиты. Воспаление горла, они сопровождаются и першением, и этим сухим кашлем. Кроме того, это могут быть ОРВИ заболевания, респираторные вирусные заболевания, ангины, всевозможные простудные заболевания. Они сопровождаются в начальной своей стадии, в начальном этапе, как правило, сухим этим кашлем, першением в горле. Но со временем этот кашель обычно он переходит уже в стадию такого уже мокрого кашля, продуктивного кашля. Иногда назначаются
лекарственные препараты, отхаркивающие средства и так далее, так называемые, которые способствуют отведению вот этих вот мокрот, потому что от кашля препараты бывают разные. Бывают, которые просто способствуют выделению этих мокрот, а некоторые просто подавляют кашель. Те, которые подавляют кашель, это только по назначению врача и в редких случаях нужно использовать, потому что мокроты должны отходить. Вот. Ну, то есть это временные явления, как правило, они там в течение человек переболел, и обычно после этого кашель. Там, в течение недели, полторы недели, может быть, кашляет, и сухой кашель переходит в продуктивный мокрый, и таким образом все это дело заканчивается. Следующее, это уже причина достаточно серьезная, это развитие онкологических заболеваний, горла заболеваний. Вот. Кстати, начинаются они всегда и проявляются эти симптомы практически так же, как при воспалительных и инфекционных этих заболеваниях. Их в принципе отличить нельзя. Ну, то есть тоже так же сухой, вроде кашель там. Все. Но дело в том, что этот сухой кашель, он не проходит. Он не проходит. То есть проходит там неделя, полторы. Кашель этот сухой не проходит, этот кашель. И затем очень такой настораживающий симптом, это когда появляется некоторая сиплость, хрипота в горле. Сиплость такая, хрипота. Дальше может появиться незначительная боль. Незначительная боль. Или может появиться першение в горле. То есть першение это уже должно уже серьезно насторожить. Иногда может произойти потеря голоса, то есть сиплый голос практически, человеку очень трудно говорить. И в дальнейшем появляется ощущение постороннего какого-то тела или предмета в горле, которое мешает даже глотанию. То есть человеку трудно глотать, присутствие. Вот это уже очень серьезные симптомы очень серьезного заболевания. Следующая причина – это заболевания, связанные с центральной нервной системой. Это с параличом нервных окончаний, это связано с продолговатым мозгом, это с головным мозгом связано, сложные там очень процессы, там просто так рассказать это не получится, это достаточно сложно, но причина такая, паралич этих нервных окончаний, он ведет к такому заболеванию, как невроз горла, это называется. И при этом бывают разные разновидности по своей серьезности, и трудности излечения и опасности. Но самым таким серьезным является это так называемые бульбарные параличи. Бульбарные параличи, чем они сопровождаются? Помимо сухого кашля и першения в горле, происходит нарушение речи. Дальше. Определенные трудности с глотанием и такой признак, что у человека начинает из уголков рта течет слюна. Самопроизвольная истекает эта слюна. Следующее такое, что может вызывать этот сухой кашель, это параличи нервных окончаний, которые связаны, являются следствием простудных заболеваний. Иногда такое бывает после простудного заболевания, там но обычно человек не сильно обращает внимание, в скорости это обычно долго не длится, там несколько недель, там до месяца, длительно, человек кашляет, сухой кашель, а потом он проходит. То есть все это дело восстанавливается, и в принципе больших проблем это не вызывает. Иногда этот сухой кашель, он еще вызывается проблемами, остеохондрозом позвоночника, шейного отдела позвонков. Кроме того, там другие симптомы, боли в шейном позвонке и так далее. И кроме того, это может сопровождаться еще и сухим кашлем и першением таким в горле. Следующее – это рассеянный склероз. При рассеянном склерозе, да, есть такой симптом присутствует, как сухой кашель, першение в горле. Следующее – это истерия. Истерия, это люди высокоэмоциональные, какие-то возбудимые и так далее. В процессе у них какое-то возбуждение, истерии, это может возникать першение, сухой кашель. Кроме того, неврастения. Неврастения – это длительные какие-то угнетенные состояния, такие депрессивные состояния и так далее, вызывают эту неврастению, и, соответственно, появляется такой симптом, как сухой кашель. Следующее – это такие заболевания, как опухоли мозга.
что доброкачественные, что злокачественные опухоли мозга, они могут сопровождаться, ну, часто сопровождаются вот такими приступами сухого кашля и першения в горле. Вот. Следующими причинами это могут быть профессиональные заболевания. Причем тоже их тут можно на большие две группы разделить. Это значит, такие связанные с загрязненным воздухом. Ну, это, допустим, кто там, трактористы, там, комбайнеры, шахтеры, металлурги, архивариусы, библиотекари, работники текстильной промышленности, мукомольной промышленности, различных строительных материалов там, при производстве цемента, там все, строители, кто с сухими строительными смесями, да, то есть тут нужно респираторы, защита и так далее, потому что у них профессионально может это кашель быть вот, результатом их деятельности. И следующая группа это те профессии, которые вот занимаются, допустим, там приходится напрягать голос, тренеры, там, допустим, преподаватели, актеры, дикторы, там, ну, кто там еще, певцы, вот, люди, которые напрягают голос, все это действительно вот ведет к тому, что может повести сухой кашель и першение в горле может у них быть. Следующая причина такая распространенная, это аллергия. Вот аллергики, у кого аллергия там на, ну там сопровождается и другие симптомы аллергии, но один из симптомов это кашель. Вот именно сухой кашель, вот с першением в горле, там со слезами на глазах и так далее. Это и на домашнюю пыль, и на домашних животных может быть, и на одежду, и на парфюмерию, и на продукты питания это может быть. Вот, на плесень, вот, ну, то есть вот такая вот реакция. Ну и в заключение я могу еще сказать еще такую причину, это как медикаменты. Вот. Некоторые медикаменты, они тоже медицинские препараты, ну вот скажем препараты от гипертонии. От гипертонии это очень часто у людей, которые достаточно длительное время принимают эти препараты, они вызывают вот тоже сухой кашель, першение в горле и так далее. Прекращает принимать препараты, и все это дело проходит. Вот. То же самое от сердца. Вот. Большинство препаратов, там можете в инструкции читать, там как побочные эффекты, вот это вот записано. Ну вот, все в основном, что я хотел рассказать. Подписывайтесь на мои видео. Всего хорошего. До свидания.